...чтобы он вакцина болезни точно так же приносил Верховную Раду. Не только Юрий Анатольевич от фракции высказывал точку зрения, да? Не только я здесь, в Луганской области, мы тоже без, высказываю точку зрения. Избавуем, Нам нужно большинство Нам, очень, нам права, очень важно, чтобы этот человек тоже победил на этих выборах, а не те аферисты, которые сегодня приходят к вам, суют вам пакет, в том числе, свой, свой фейс, скажем так, и ничего для этого не делают. Они забудут завтра о ваших встречах, он будет здесь. И мы его точно так же будем заставлять, коль мы его выдвигали от оппозиционного блока, точно так же будем... Конечно же нет, мы по ним ездим. А Дайте сказать. Поэтому... Пидайди, поэтому пидайди, я вас туда, тоже туда, очень пидайди, прошу. Подойди, покажи. Одевачка, нравится, кто работает?

какие-то показывают. А радио лишили а И ходишь, ходишь, провода по разрывам, за те абонплату выставляют. Так не, стыдно в итоге руться. Кошмар. что ты блок правду Верховной Ради. Сразу накинулся. Видели кадрат? Я бачу. И ногами, и ногами. Кончайте вы свои Мы воронами живете, вы по каркаете. Они с кулаками, вы с кулаками.